Это не тест. Это сообщение транслируется по запросу космических сил. У ФДП обнаружено 8 ядерных боеголовок, предназначенных для F.D.P. Будут поражены следующие города: Пхеньян, Чарльстон, Москва, Владивосток, Иркутск. Если вы находитесь в любом из перечисленных ниже городов, к вам направляются эвакуационные силы. Постарайтесь заявить о себе, стреляя из огнестрельного оружия, устанавливая взрывчатку и все остальное, что привлечет внимание эвакуационных сил. This is not test. This message is being broadcasted by the request of a UFOFN Space Force. 8 nuclear warheads have been detected to go for the UFOFN. Following cities will be hit: Pyongyang, Charleston, Moscow, Vladivostok, Irkutsk. If you are located in any of the following cities mentioned, an evacuation force is headed towards your location. Try to make yourself known by shooting firearms, setting explosives, and anything else that will get the attention of the evacuation force.